На что чаще всего жалуются там женщины или мужчины в браке? Вот. Жили они долго и счастливо, пока не узнали, что другие живут дольше и счастливее. Вот с этого момента начинаются у людей трудности. И здесь действительно важно, для мужчины важно, насколько у него хорошие отношения в семье, насколько его поддерживают, для того, чтобы были силы реализовываться вне семьи, да, для того, чтобы были силы реализовываться в профессии. Случаев таких обращений очень много. Претензии, которые предъявляет женщина, основываются на том, что она видит, что мужчина занимается не тем, что, как ей кажется, может принести доход.